там. Да, я хотела бы выразить вам большое-большое спасибо. Благодаря вам, да, мы будем очень стараться для вас. На любой вопрос отказ не будет, да? Будет. Все, что мы можем, не вопрос. К сожалению, мы не всесильны, не всемогущие, но все будем делать, чтобы стараться. Мы сегодня, вот к нам пришел наш отдел социальной защиты, заместитель начальника отдела социальной защиты населения Панова Елена Олеговна. И я, если кто меня не знает, Зайковская Галина Викторовна, заведующая филиалом Центра социального обслуживания Донской. Я что хочу сказать? Сейчас начну готовиться. Вот, по традиции, да, первый день осени, первый день октября мы отмечаем замечательный праздник, День старшего поколения. Неудивительно, что этот праздник отмечается именно 1 октября, когда золотая осень вступила в свои права, как и в золотую пору своей жизни человек может мудро осмыслить жизненный опыт, поделиться им с молодыми. Я хочу зачитать поздравления нашего мэра Сергея Семеновича Собянина, москвичам старшего поколения. Сердечно, дорогие ветераны, сердечно поздравляю вас с Международным днем старшего поколения. Этот добрый праздник проникнут глубоким уважением к нашим бабушкам и дедушкам, и отцам, которые вместе с профессионализмом, мудростью и патриотизмом передали нам великую страну и прекрасную столицу. В Москве вашими руками, вашим умом и талантом построены миллионы квадратных метров жилья, десятки крупных промышленных предприятий, тысячи объектов социальной, транспортной и инженерной инфраструктуры. Это мощный фундамент, на котором основываются современные достижения нашего города Труженика. Для нас бесценны ваш опыт и знания. Мы дорожим общением с вами и делаем все необходимое для достойной и благополучной жизни каждого из вас. Спасибо вам, дорогие ветераны, за великую победу и самоотверженный труд, за десятилетия мира, созидания и развития, за любовь к детям, внукам и правнукам. Спасибо за то, что вы рядом, всегда рядом с нами. Желаем вам, вашим близким, родным, бодрости духа, здоровья, благополучия и всего самого доброго. Сергей Семенович Собянин.